Всем привет! Сегодня мы начинаем проходить игру под названием Mad Max. Окей, давайте нажмем. It is known that the world fell, and that most people in it died. The dead will not suffer the hardships of the terrible world which remains. Those born into this hell have no remembrance of anything else. Those who survived, those are the truly broken, for they know what was before. Such man, one who had lost all, over and over, and to this he had lost his sanity. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. He now had the vehicle, the weapons, the provisions, and the fortitude. He only needed the fuel. And here, there was but one place to go for fuel. Gastown. Вау. Listen, my apostles of Alpha. You've hunted well. Here's the fox who thought he'd plunder from Scabra Scrotus. Oops. Ну вот, точило угнали. Yeah.
О-о-о. Ну что ж, начинаем игру. Начало впечатляющее. Сегодня специально посмотрел фильм. Специально не смотрел до выхода игры, чтобы не портить впечатление. Сейчас под впечатлением от фильма. Посмотрим, насколько удивит игра. Так, а как наполнять? Е. Выпить из фляги. Четверку. The dog has led me right so far. Gotta find it. Так, ну, видимо, пес будет нашим другом. А что-нибудь здесь еще есть хорошее? Нет, больше ничего нет. Gently. What? Thanks for eating. That's you. The Alpha was alive inside the air that gives birth. Start ablaze by godly plug ignite. Revolution about revolution, rejoice! Please, don't kill Chum Bucket! Please! Hey! Why shouldn't I? Because I know you. Yeah, I spied you in the long lookers. They left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you'll be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver. That's right. And Chumbucket is your man. Yeah, I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car. I do say. That's right. She's not running now. Sorry for that. I came here for the part. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And I think you do too. It's gonna need an overhaul. Don't go stray. No, I won't. I know you'll find me and dismantle me. I know. Chumbucket's not stupid. Over here. Over. Come look. Oh, I can make you become steel real, my angel. I can build your corpus and ignite your sacred fuel. True, but only the warrior saint can drive you. Yeah, that is why you send him my way. Забавный персонаж. Здесь можно почитать.
про персонажей. Pace, I must reach the plains of silence. To reach them, I need a machine as good as the Black on Black. Or better. All the riches of these lands are mine! All of Gastown is mine! Так, ну что ж, пойдемте общаться с жестянщиком. А собака наша ранена, вы обратили внимание, у нее лапа вон до крови разодрана. Dog's bleeding out. I can fix it, but I do my best work in my sanctum. Push the car. I need wire to fix my buggy, but then I can show you where they took the black on black. Where do I find wire? Up that path. But before you go, grab some grit, Saint. You must be running on fumes. Забавный какой персонаж. Так, ну пойдемте искать. Так. Хорошо. Прикольно. Здорово. На тебе. Так. Ну, похоже, брать у них здесь ничего нельзя. Шли. Нажать X и удерживать. Так, поживу можно найти полезные предметы, например, лом, патроны или еду, а также реликвии и запчасти, чтобы отыскать места поживы. Создавайте команду разведчиков в крепостях. Лом. Два можно здесь найти. Вот вижу какой-то. Желтенькое что-то. Давайте посмотрим. Ой, а как залезть? Залезть Е. Да? Нет? Нельзя? Прыгнуть?
Так, а как же он прыгает? Это он перекатывается. Это он? Вообще прыгать умеет? Да, он умеет прыгать. Вот. Это отлично. Так, один из двух взяли. Ищем дальше. Здесь нет ничего. А здесь? Стоп, назад. Ха-ха, можно было вот так вот сделать. А мы оббегали все. Ну, ничего страшного. Так. А вот еще одна. Отлично. Мы здесь все забрали. Ну что ж, пойдем возвращаться назад. Туда не полезем. Страшно. Здесь ничего не можем. А сгореть можем? Ой, можем, смотрите, мы горим. Ой. Ой-ой-ой. Так, а пить-то как? Я забыл. А, на четверочку. Четыре. Четыре. Хорошо, побежим наверх. Так, а там кто-то стоит, я вижу. Кто-то нехороший стоит. Стой, мужик. The bloody sounds of a smackdown. You're not leaving, are you? Tell me you're not. Huh? Praise be! Praise be! My buggy's just over here. Follow me! Прикольная собака такая. My fucking wait. This way. Easy, dog. Easy. Rev it up and go, Saint. The buggy's humble, but she can haul. Класс, а как залезать-то? Яр. Окей. Ну, что-то крулится. The sooner I get my car back, the sooner I'll be on my way. Oh, amen! We arrive in time to save your black on black from slaughter. These barbarians love to chop.
что ж, прокатимся, посмотрим. И приятно. Yes, from that lucky look point, we may be able to spot your car. We can see the camp from up there without risk of detection. Давайте осмотрим лагерь. Хорошо, как скажешь. Over here! Over! Come look! You see, this is where the thick brow squat and cut. Those butchers. Infidels. I'm gonna... Oh, yeah, look. There. Scabrous Scrotus is their king. Yeah. He's a big boss man from the dastards. Scrotus always keeps the best parts for himself. Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the Land Rover. I'm getting my car back. Wait, wait, please, please. An idea. It's better for you, and it's better for me. Just listen. Look, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Huh? Now I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Yeah? How tough, how fast? Very. Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads. Come with me. We mustn't be seen. Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm gonna show you, you'll be shouting holy all day long. Я остался без машины, воины члема разнесли ее на куски, мне нужна новая тачка и срочно. Интересно, этот чокнутый механик сможет мне помочь? Он горит. Come, Saint. Yes. Ну что ж, почитали, посмотрели, давайте продолжать. А что здесь вот персонажи 15%, 5% отморозки, стервятники, места, инструменты и оружие 21%. Ну давайте посмотрим дальше. Так, какое-то странное управление немножко. Вот так. What is this place? You are in the outer graves. Over there is the great white. An ancient seabed. I'm not sure. No, but we are at the bottom. It doesn't get any lower than this. Ух ты, гараж какой-то. Я так чувствую, это здесь наша будет какая-то база. А, вот как. When you're ready, Saint, my holy hideout awaits. Нет, я пока еще не готов. Мне надо наполнить флягу. Come, behold!
и 4, чтобы попить. Ну а еще? А еще? Источник воды пуст. Вот так вот. Так, что здесь еще есть? Подожди, Дидан, дайте мы походим, понаблюдаем. Из покрышки сделана кровать. Забавно. Двигатель стоит, генератор. Давайте пойдем за жестянщиком. See your saint, huh? A dream, a hallucination become truth. The angel made steel. By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the huge joint, blessed be her. There she lies, the magnum opus. Как алтарь стоит. There she is. This ain't her car. It's just a mess of parts. No, no, no. She's knowledge from the numinous. Divinely inspired, she wills herself upon this world. Look! See, here, divine meets driveshaft and a symbiosis of faith. Modded and made to measure. You want some of that old-time religion, huh? I got a classic whammy turbo high dog, huh? Hell yeah! Bulletproof and torture-tested, statically upgraded with chum bucket overdrive. Coils and springs, shocks and links, too. It's gonna be eight cylinders, nothing less. We'll get there. Yes. First, we have to get her beautiful body. Show me where it is. Yes. Come. No time like the present. Come on, Saint. We must go. Забавный драндулет. Так, миссия шедевр. From a place sad and strange, where the chariots of old went to die. A place I call the graveyard. But we must go in the dead of night, when the buzzard guardians are away on their wild hunt. Так. Ага, вот сюда вот цель миссии, а здесь есть место поживы. Давайте вначале вот сюда поедем. Да, так и драндультас. Едет забавно. Оп, тут кто-то есть. Выходим. Wait here. Someone's gonna die! Ах ты. You want to score this attention? What up, bro? Так, тут кто-то был еще, по-моему. Кто-то был еще. Хорошо. Ну а ты, дружище, я так понимаю, выходить не будешь из машины.
Будешь всегда меня здесь ждать, да? Здесь еще место есть поживы. Давайте сюда. Отлично, и что? Там с ними делать, с воротами с этими. Ладно, поедем на миссию, посмотрим, что дальше будет. Так, где у нас там? Вот сюда, да? Такое у нас здесь. Непонятно, что это такое. А, это то место, где мы откуда смотрели, рассматривали. Lie low here. Так, собрали. Потому что здесь ничего нигде нет.
Хорошо. Whoever was here is long gone now. Along with anything of use. Опять кончился? Да что? Оу. На тебе. Ах ты. На. Вот так вот, понятно? Нифига с нами связываться. What a great bounty! We're in luck. With this rare haul, we may refuel and demolish. Fill her up, huh? All the way to the brim. О, у меня такая канистра раньше была. Praises, she's full. But let's bring an extra for refueling or blowing something up. Now, let us make haste before the nightly hunters return to their lair. Ща, погодь. Я еще хочу. Еще где-то должно быть что-то спрятано. Во. Есть. А воды здесь случаем нет нигде? Воды нигде нет. Хорошо. Поехали дальше. Ничего нельзя взять. One blast should split it wide open. So let's make this one count. Давайте канистры взорвем. I'm going. Wait here.
Тоже не то. Хорошо. Exhortations! She's cracked open! We must hurry! Wardens of this place, murder on sight! Attend this catacomb. Don't like strangers. Ah! Dangling man killers everywhere. Tread careful. Traps ahead! Чё, как там их обижать просто, что ли, или что делать? Давайте просто объедем. Па-па-па-па-па-па-па, подождите. Спешить не надо. Вода где-то есть. There, our prize, ripe for the taking. Go quickly. The only way to get up there is through those cave tunnels. Круто. Одну минуту. Get the car in place down here.
Прошу прощения, надо было отойти. Продолжаем. Вот канистра, кстати, новая появилась. Канистра нужна, чтобы наполнить бак, собрать лишнее топливо или использовать его в качестве взрывчатки, чтобы ликвидировать препятствия, уничтожать врагов и так далее. Кроме того, если выстрелить в канистру издалека, она взрывается. Ну, отлично, хорошо. Так, куда нам идти? Воды здесь тоже, походу, нету. Ну, давайте потихонечку пойдем. Так, тут какие-то красноглазые. Something here. Чмошники ходят. Zip down this. Да, можешь. Да, попробуем спуститься. Handy. Отлично, фонарик нашли. Still works too. Здесь нет ничего больше нигде. Нет, вроде чисто. Наполнили флягу. Взяли лом. Тут еще один лом. Так, выбрать кузов. Ну, прикольно прям вообще. Какой хотите, такой выбирайте. А чем они отличаются? Чисто визуально? Давайте вот такой вот выберем. Да. Прям как в супермаркете выбираем. Ух ты.
так вот. Ну, продолжить давайте. На тебе, на. Круть. Now, if you stop, or later, at my sanctum, it's your choice. Get out there and fix it. Wow, круть. Пока он ремонтирует, надо выпить. Keep an eye out. No surprises. Так. Где-то здесь... Патронов для дробовика у нас нет уже, да?
канистру найти. Нам бы найти канистру. Где же нам ее найти? Давайте посмотрим, что за враг. Призраки — это стервятники, которые слишком далеко зашли на сторону тьмы и стали изгоями. Теперь они живут в полной темноте, одиночестве, ожидая, когда в их логово зайдет жертва, которую можно убивать и съесть. Убить и съесть. Жертва всегда приходит в поисках лома, еды или другой поживы. Призраки выпрыгивают из засады и набрасываются на добычу клыками и когтями, разрывая ее на части. Вот так вот. Шипакон. Это быстрая машина, они обычно находятся в первых рядах стервятников, они с большим азартом охотятся на мелкую дичь, а если появится противник покрупнее, они расчетливо уступят место более прочным машинам. Кроме того, небольшие группы шипаконов часто отправляются в пустошь на поиски ресурсов. Сцинки — низшее звено в клане стервятников, они бегут, берут числом, они выучкой. Либо они идут в бой под рукой ночного ящера, либо добывают ресурсы или охраняют лагерь. Сцинки могут терпеливо поджидать за добычу, прячась под слоем песка, а затем выскакивают и яростно набрасываются на нее. Песчаники — это быстрые и проворные стервятники, которые обычно сражаться. Раньше многие из них были копателями. Они проникали в вентиляционные системы и подземные хранилища в поисках сокровищ и стали от этого необычайно ловкими и выносливыми. Заточник. Самые грозные и умелые песчаники получают в свое распоряжение острые лезвия, делающие их еще смертоноснее. Это один из самых сильных воинов, которые могут встречаться вам в пустоши. Так вот. О, тут, смотрите, еще испытания есть. Воин дороги, жертва, значки, грифы. Все пустошь выполнена. Пауза, макс. Биография.
Бойцы члема. Щенок. Воинов учат с самого детства, им вдалбливают в голову, что они должны уважать только своих господ, свои машины и братьев по оружию. Боевые щенки, самые молодые, самые необученные воины, они пока еще только делают первые шаги. Многие щенки так и не переходят на следующий этап, заканчивая свой путь в ямах с червями. Обычно они патрулируют лагеря и часто первыми нападают на обнаруженных чужаков. Недостаток сил они возмещают численностью. Смотрите. My car was taken and destroyed. I must build me a new one. Better and faster than the black on black. Модифицированная спецмашина перехватчик, личный транспорт Макса. Он оснащен усовершенствованным 8-цилиндровым двигателем, подготовлен для езды в суровых условиях пустоши и снабжен двумя топливными баками. Второе название автомобиля — черное на черном. В нем было все необходимое для путешествия по безмолвной равнине. Когда Макс добрался до крайних могил, воины члемы захватили черного на черном и пустили его на запчасти. Макс с помощью жестянщика приступил к созданию новой машины, более прочной и мощной. Шедевр. My life's work. Work. She is the angel. Самый быстрый, мощный. Becoming flesh or steel, as it is. Since the angel combustion sent me the warrior angel, I am sure of my destiny. Самый быстрый, мощный, невероятный транспорт, созданный для выживания в пустоши. Это наша новая машина. Отлично. Червь. Среди разношерстной толпы под общим названием отморозки самые слабые и неопытные воины — это черви. Молодые бойцы, которые стремятся показать себя в бою. Поодиночке с ними легко разобраться, но они часто сбиваются в большие стаи. Стервятников мы посмотрели, отморозков тоже места. Места есть. Смотрите, Великая Белизна. Раньше на месте Великой Белизны был океан. Почему и как он отступил, никто не знает. Ясно одно, сейчас здесь пустыня, где нет ни капли воды, и там, где раньше были кораллы, рыбы и водоросли, остались только соль и острые камни. Океан – огромный мусорный бак для человека. За этот недолгий период, пока на суше существовала цивилизация, люди все выбрасывали в ненасытную морскую пасть, а теперь дно бака обнажилось, и стали видны отходы, оставшиеся от прошлых бурных веков. Бочки с токсичными химикатами, корпуса лайнеров, человеческие кости, пластик, ржавые автомобили и прочие обломки. Обычно в Великой Белизне никто надолго не задерживается. Это настолько негостеприимный, суровый и жестокий край, что мало кто хочет поселиться здесь. Скитальцы часто ищут убежище в старых кораблях. Иногда там останавливаются целые отряды, но ненадолго, чтобы затем двинуться дальше. Только Джиту и Брюхарейзу удалось создать здесь что-то вроде поселения. Видимо, будет какое-то поселение, где будут происходить действия. Кладбище. Место огромной культовой ценности для стервятников. Похоже, именно здесь они хранят остовы автомобилей, прежде чем превратить их в боевые машины. Видимо, они боятся перетаскивать их в свои тоннели до трансформации. Стервятники очень суеверны, полагают, что обломки могут негативно повлиять на них на каком-то метафизическом уровне, если не провести ритуал очищения с помощью шипов. Кроме того, именно с кладбища каждую ночь стервятники отправляются на охоту. Оно огорожено, а подходы к нему заминированы. Сюда можно попасть только когда стервятники на охоте. И даже тогда это смертельно опасно. Убежище из жестянщика. Механик-жестянщик поселился в огромном танкере, который находится в Великой Белизне. Когда он обнаружил его, то решил, что это идеальное место для создания его алтаря. И приступил здесь к созданию своего чудесного шедевра. Здесь, в стальном храме, он обнаружил ручеек, стекавший по ржавой стене. На другой стене нашлась и пища, водоросли и моллюски. Здесь жестянщик построил свой храм и стал ждать, когда появится святой.
Крайние могилы – самая нижняя часть Великой Белизны, дно высохшего моря. Многие считают, что дальше спускаться уже некуда. Здесь находится убежище жестянщика. Как здесь много пунктов всяких. Инструменты. Фонарик. Если вы ненавидите, не видите врага, но мы его тоже и ненавидим, естественно. Ночью и в темном тоннеле, значит, преимущество на его стороне. Фонарик позволяет уравнять шансы. Заточка. Самодельный нож очень острый, но ломкий. Прослужит недолго, поэтому лучше иметь запас. Видимо, здесь оружие тоже ломается, я так понимаю. Так, что-нибудь еще здесь есть? Нет, наверное, больше ничего нет. Давайте назад. Так, давайте посмотрим, что это за великое ничто. Ой. Хорошо, давайте посмотрим. Великое ничто. Великое ничто – это большая незаселенная область, расположенная за пределами известных районов пустоши. На юге и на западе Великое ничто простирается до самого горизонта. На востоке путнику грозят гибелью дюны, песчаные бури. Ходят слухи, что по ту сторону Великого ничто есть жизнь. Якобы там располагается горная цепь, именуемая Великим разделом, за которой лежат мифические зеленые сады. Некоторые также верят, что где-то среди Великой Белизны еще можно найти... Эй! Что-то можно еще найти, а что нам не дают прочитать. Вот так вот. А, вот. Великую влагу. И здесь что-то еще новое было. Во. Ух ты. Земледвиг. Потрясающая военная колесница, члена Оструса, занимающая с собой всю остальную его технику. В бою массивный кенгурятник может разбивать вражескую технику на куски. На крыше установлен трон, сидя на котором член лично может обозревать пустошь в поисках добычи и жертв. Земледвиг – одновременная боевая колесница и грузовой транспорт. Во многом он похож на боевую машину, но быстрее и больше приспособлен для боевых действий. При этом в огромном трюме земледвига поместится целая штурмовая машина. Однако, несмотря на всю свою мощь и славу, земледвиг потребляет невероятное количество топлива, и поэтому он по карману только члену защитника Гастауна. Все. Нет, нам сюда не надо. Давайте по карте. Вот мы, видите, уходим. Так. Нам вот сюда бы как-нибудь попасть. Нет, это похоже та область, где мы в самом начале, помните, добывали инструменты. Ну-ка давайте пробежимся, может быть, здесь есть какое-нибудь топливо или еще что-нибудь. Нет, навряд ли, скорее всего, здесь уже все забрали. Чем корпус вот этот его не устраивал? Взяли бы здесь корпус. И хорошо. Ну да ладно.
видимо... Жестянщик лучше знает. Ой, ё-моё. А как нам теперь отсюда выбираться? Вот давайте посмотрим, полюбуемся. Ну, судя по всему, это, видимо, был Мустанг раньше. Мустанг купе, не кабриолет, купе. Прикольный аппарат. Давайте будем проходить. То есть, смотрю, топливо у нас не уменьшается. То есть, не знаю, может быть, в будущем будет уменьшаться. Я не вижу тех первоначальных пунктов, по которым ездили. Помните, там были... места, где можно добыть бензин. Доехали еще до туда. А, да, мы действительно не доехали, то есть такой круг дали. Здесь вот был бензин. Наверное, его здесь уже нет. Хотя он, конечно, стоит. Стой. Кадыка. А сколько, интересно, всего канистр помещается в машине в нашей? Наверное, одна только. Ну ладно. Не страшно. Начали обживаться здесь.
сейчас ездим к тому месту, которое в самом начале, помните, была решетка, там какие-то слабые ворота или еще что-то такое, которые потом нам показали, что можно сюда вот. Что? Ну вот только жизнь потратили. Какие-то корабль перевернутый, ужас. Вот люди до чего доводят нашу планету. Давайте вдруг зажжем. Волосы выросли. Так, тут всякая шняга. Где здесь вода-то была? А, это у нас святилище. Сейчас мы подлечимся немножко. Вот здесь, кстати, баги стоят. This will refill itself. Не накопился? Забавно. Прикольный тоже драндулет у этого деятеля жестянщика. Хорошо, что-то нам не особо сильно дают что-либо сделать. Кстати, я не вижу, где собака, вы видите? Так, это бинокль. На двойке у нас что? Неизвестно. На тройке фонарик. На четверке вода у нас. Давайте выпьем, кстати. На пятерке что? Шестерке. Нифига не известно, что там. Бежит, когда он пыль поднимается, так забавно. Может, час накопился? Нет, пусто. Увы, пусто. Ну ладно. А там тоже, смотрите, какие-то проходы, какие-то лестницы.
Вообще жуткое место, на самом деле. Вот он двигло, кстати, наш. I need more than just a body and some wheels. Hey, man! We need parts, scarce as they are. Help me gather all this scrap. I'll fashion a harpoon. Ну, давайте пособираем, поможем. With the harpoon, say, we'll gain entry into many places. May also prove to be useful in the battle. How so? Could use it to defeat enemies, rip off doors, even wheels. So, we got all we need? Just junk and parts. Ah, yeah, but the jag tip, it's not here. See, it's not here at all. Yeah, it's in my bunk. For, it's just there for, safekeeping. Окей, принесем сейчас тебе зазубренный наконечник твой. Как скажешь, жестянщик. Раз ты нам так помогаешь. If the hunchback delivers, this harpoon will be very useful. Got the jack tip. Где собака? Здесь вот где-то внизу. Хорошо. Давайте отдадим ему наконечник гарпуна. Окей. Окей. Здесь больше мы особо ничего не можем сделать. Видимо, требуется прохождение миссий, чтобы открывались какие-то новые части. I know how, but we'll need the parts. We just get him. It'll be easy with the harpoon. Yes, but first, Scrotus war boys are out there. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the magnum opus. All right, let's do it. Metal monsters? Scrotus war boys, put them up to mark their turf. Bring them down for good. Ramming could damage our front, but it should work. Ну, что же было? Хорошо, давайте уничтожать. Оу.
Keep the car safe. Лом мы собрали. Садимся и едем дальше. Там какое-то пугло. Давайте попробуем джампануть. Оу! Это было круто, но... как-то стрёмно. Давай-ка, дружище, займись транспортом. Purpose of these camps? Oil! The crew, pumped from the very ground, in Senecon, was to be refined and gasoline in Gastown. Это почти как Газпром. Sniper out front. Gates defended. That's all. Okay. What's your spy say? Camp is light defenses. I'll deal with them before entering. Yes, yes. Nothing our sweet magnum opus cannot handle. Ликвидировать снайпера. И как снайпера ликвидировать? Фиг его ликвидируешь. Ну давайте попробуем.
spotted us now! It's preparing for battle! This has got to be quick. Так, я так, честно говоря, не понял, что сделать нужно было. What's your spy, Saint? Camp has light defenses. I'll deal with them before entering. Yes, yes, nothing our sweet magnum opus cannot handle. Блин, как его мочить-то? Get it running. Lie low here. Попробуем давайте гарпуном, может быть.
Gotta shut him up. Ну вот. Ну как они предлагали нам убить Гарланд? Я вот что-то... Don't stray. Ну давай, Гарлан, иди к нам. Мы поняли все. Gotta shut him up. Да. Где лебедка? Вот она. А раньше не могли написать нам это? The black one back is gone. They left nothing. Супер. Так, давайте искать, что у нас здесь есть. О, это наша фотка. To that pump and destroy it. Так, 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 так. Как же нам подняться туда? Неизвестно, да? Зато вот смотрите, что я нашел. Было бы неплохо еще водички найти. А может быть, мы вот так вот можем? Например, вот сюда запрыгнуть. Вот сюда. Стой, стой, не падай. А здесь? Зеленое, что ж такое-то? Тоже нет. А! Раньше написать не могли. Ну, спасибо. Storm's rising. Finish it!
Хорошо. Патрончики. Отлично. Выше здесь никак нельзя подняться. Как в такой дыре вообще жить можно? Не, ну понятно, что... Захочешь жить и не так раскорячишься. Him again. Какой-то чел прикольный ходит здесь. Вроде буря утихла здесь немножко. Пипец, какие здесь катакомбы. What do you want? Time is built to this, Wanderer. Your path, however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready. Вот так вот, понятно? Хо-хо-хо. Окей. We got company! Our dominion is steel! Shit lizard! You get the neck out here! Yes, look here! Let him get to the oil pump! The island! He's come for the chunker! Stop him! Ну вот и все. Make it so that there's no reason for them to come back. Ну, тут еще эмблема. Уничтожим ее. Отлично. Еще что-нибудь хорошее есть? О, есть какая-то штука. Лом. А, это спускаться. Но спускаться нам пока не нужно. Отлично.
Так, лом, эмблема. Посчитали. Вот здесь вот еще что-то было вроде как. Fuel storage. One can will do the trick. Канистру взяли. Поджечь. Так что ж ты делаешь-то? Ну правильно, кувыркнуться с канистры, наверное, сложно. Так, хорошо. Поджигаем. А, он автоматом должен все это делать. Отлично. О, отлично. Как мы его искать будем? Неизвестно, да? Now to begin my work. There's something he's doing before we turn back. But we've got all we need. Why stall our work on the Magnum Opus? It's not for you to understand. I see. You have your secret reasons. I'll follow you, because I think fate favors old chum. And you need both of us. Так, ну что ж, я думаю, что... На этом мы с вами закончим. Продолжим в следующий раз. Большое спасибо, что смотрели. Пока-пока.